метр точно. Точно? Вот отсюда доходит. Вот. Как говорят рыбаки, лед на Волге у Адмиралтейской слободы еще достаточно плотный, потому желающих порыбачить хватает, и провалиться в полынью никто не боится. Течения нет, тяги нет. Вот где компрессорный мост, там, говорит, уже открылось. То есть ясно дело, что туда не пойдем. За ситуацией в Татарстане МЧС следит круглосуточно. Организован космический мониторинг. Как отмечают, лед уже размягчается, и сейчас на нем находиться не рекомендуется. По прогнозам, в этом году вскрытие малых рек и пик паводка произойдет на неделю позже обычного. На сегодняшний день прогноз по Республике Татарстан в принципе благоприятный. Потопленных населенных пунктов нет. По данным УГМС Республики Татарстан, вскрытие малых рек ожидается в первой-второй декаде апреля 2024 года. Снега в этом году больше, и уровень воды тоже ожидается выше. При наихудшем сценарии в республике в зону возможного подтопления могут попасть более 200 населенных пунктов, где проживают свыше 13 тысяч человек. Боюсь, не хочу, чтобы затопило. Как и соседи, Анвар Матыгулин, дом которого в низине Ягодной слободы, очищает свой двор от снега. Он надеется, вода уйдет в дренажную систему. Если все каналы открыты, особенно вот здесь, центральная улица, то будем надеяться. От погоды много зависит. При подготовке к паводку в Татарстане очистили более 10 тысяч водопропускных труб и более 100 километров русел рек. Для ликвидации последствий паводка в МЧС наготове группировка сил и средств численностью свыше 19 тысяч человек и более 4 тысяч единиц техники. То есть у нас 220 населенных пунктов, которые возможно потопление. На эти все 220 населенных пунктов разработаны уже модели. Пожарно-спасательные подразделения реагируют в городе это 10 минут, вне города 20 минут. Для эвакуации населения в республике наготове 150 пунктов временного размещения. В них могут расположиться более 40 тысяч человек. Как говорят специалисты, в ближайшее время днем ожидаются плюсовые температуры, ночью отрицательные. При таких условиях снег тает равномерно и впитывается в почву. Дмитрий Аринин, Данил Филатов, ТНВ, Казань.